Приветствую вас, дорогие друзья, на канале Маковозова. Меня зовут Андрей. Наконец-то нам удалось сегодня прорвать блокаду, в которой оказался наш поселок, и Пятихатки вчера после сильнейшего потопа и ливня, когда смыло трассу. Сейчас уже уровень воды сильно упал, и наконец-то можно уже проехать сюда, в сторону Витязя. В сторону города пока что приехать нельзя, но я сейчас только что снимал место, где подмыло трассу. Дорожники мне заявили, что буквально в считанные часы они уже начнут пропускать автомобили. Сейчас, в данный момент, там идет прокладка дорожного полотна, укладывают асфальт, и сейчас его укатают и запустят уже транспорт. Вот можете посмотреть на этом видео. Вот видите, здесь уже снимает местное ТВ, может даже не местное, приехали откуда-то. Что здесь сейчас происходит? Вот так сейчас выглядит дорога. Но так как я сейчас нахожусь в Витязево, мы, конечно, сейчас пройдемся по Паралии, по самому центру, потому что в прошлые разы, когда здесь сильно заливало, там стояла вода, там просто жесть была, весь пляж был утоплен. И посмотрим, конечно, на обстановку, как люди здесь гуляют, отдыхающие, где потопило, где нет. В общем, все это сейчас мы и увидим. Погнали быстрее. Ну и что ж, как мы видим, здесь на Паралии вот лежат мешки с песком у шашлычников, чтобы к ним вода не заливала, вода к ним не заливала. И что удивительно, воды здесь нету. Я очень сильно удивлен. Посмотрите, здесь обычно в это время всегда вода, когда сильно льет дождь. Тем более лишь после такого потопа я ожидал, что здесь прям все утонет. Либо здесь хорошо почистили систему канализации, либо здесь просто-напросто откачивали. Ну или уж прям совсем невероятно, она заработала здесь. Ливневая канализация, и его вода уходит само собой, но факт остается фактом, что, смотрите, воды практически нет, вообще сухо. Маленькие лужи, но сейчас дождь идет и все. Это удивительно. Тем более удивительно, что... ну нет, запах есть. Хотел сказать, что запаха нет канализации, но все на месте, можете не переживать, запах канализации тут присутствует. С этим все в порядке. Так, пешеходный переход я не успел перейти. Людей очень много. Посадка в столовой. Практически полная. На Паралии гуляет много людей. Отдыхающим некуда деваться. Они приехали на отдых. Вот, гуляют. Сейчас посмотрим на море. Я думаю, отдыхающих на пляже, загорающих, наверное, нету. Ну что ж, вот так сейчас выглядит место, где еще буквально вчера текли огромные бурные реки. Потоки, здесь было все утоплено, смыто. А теперь здесь сухо, спокойно. Неужели все, стихия прошла, жизнь в Анапе потихоньку восстанавливается. По крайней мере, в Витязево такое ощущение, что уже все в порядке. Двигаемся дальше на пляж. Ну и что ж, одной характеристикой того, что в Анапе все нормализовалось, может служить то, что вовсю работают фотоживодеры. Как видите, делают фоточки, 300 рублей, пожалуйста, все услуги. Я до сих пор не знаю, когда их выгонят из Анапы и выгонят ли вообще, но факт остается налицо. Фотоживодеры работают вовсю, значит, жизнь в Анапе наладилась. Идем дальше. Знаете, еще вот некоторые блогеры любят бегать здесь по Витязево чуть ли не каждый день, через день, снимать одно и то же. Мне вот до сих пор это непонятно, что может измениться, допустим, сегодня, завтра, через день. Ладно, сейчас как бы удар стихии, оно понятно, интересно всем. А в повседневной жизни. Поэтому как бы у нас немного другой подход. За место длинных 3-4 часовых трансляций мы ведем вот такие короткие 10-15 минутные видео, в которых вам вот кратко, сжато показываем все, что вам необходимо, и не отнимаем у вас много времени, потому что время сейчас это очень ценный ресурс, его ни у кого нет много. Вот так сейчас выглядит площадь, такая мини-площадь перед кафе «Встреча». Людей действительно очень много гуляет. Посмотрите, прям целые толпы отдыхающие. Утомились, наверное, за эти дни стихии сидеть в номерах, и все повысыпали на улицу. Чего тут только нету. Движуха настоящая. Все работает, виртуальная реальность. Тут всякие всевозможные 3D-аттракционы. Но все как обычно. Кафешки забиты все полностью. Чучхелы торгуют арбузами. Все, жизнь вернулась. Причем вернулась сразу, бьет ключом, действительно. Людей прям толпы. Это не даром, потому что вот мы когда стояли
над потонувшим GMT. Самолеты садились в аэропорт каждые 5 минут. Я это замечал. Вот они прилетели, отдыхающие на отдых в августе. Вот так сейчас выглядит кафе «Орион», которое тоже многие знают, куда постоянно... только хотел сказать, куда постоянно зазывают. И вот они объявились тут как тут. Зазывают сюда кафе. Всем добро пожаловать. Добро пожаловать всем. Ну и, конечно, наше любимое, известное многими нашими зрителями и отдыхающим в Анапе кафе «Китайка». Народу полно, тоже полная посадка, забито все. Шашлычок по 57. О, было блюдо на мангале по 57 рублей, но сейчас почему-то оторвали, видите, 57 рублей, просто блюдо на мангале по и все, и нету. Видимо, цену будут повышать. Смотрите, вообще все столы заняты, полная посадка. Народ оголодал прям за эти дни. Дорогие Вода еще лежит. Господа, гости поселка Витязева. Я повторяю, говорит и показывает кафе «Китайка» на параллели. Вон идет активный шопинг, торговля. Люди все сметают, ну просто кипит на самом деле жизнь. Ну а мы с вами продвигаемся дальше в сторону моря. И сейчас увидим пляж Витязева. Ну и стоит все-таки сказать, что есть места, где подтопило. Вот видите, здесь все-таки уровень воды еще довольно-таки высокий. И вот людям, торговцам, кто находится с той стороны, им не очень, которые торгуют продуктами. Так уж у них разделено, что слева находится всякая еда, а справа находятся всевозможные вещи. Да, и вот как раз слева такие здесь улица затопленная, и люди сюда не ходят. Торговля у них не идет. Они не очень этому рады. Да, вот некоторые улицы, вот здесь вот чуть подальше, ближе к морю, все-таки затоплены посильнее. Это все так же вот проход на параллели. Здесь, конечно, уже поглубже. Но продавцы напротив не унывают, по крайней мере, вон те продают пиво и рыбу. Вот я вышел на пляж, и, как видите, здесь тоже людей довольно-таки много. Но почему-то многие из них возвращаются уже с пляжа. Время сейчас уже 5 часов. Многие идут с пляжа. Видимо, накупались, загорались, отдохнули. Вовсю работают вот детские комнаты, аттракционы, кафешки работают. Народ сидит, пьет пивасик. Здесь все как обычно. Также смотрим, здесь работают у нас горки, аттракционы с бассейнами, но детей почему-то здесь нет. Так, по стоимости здесь у нас получается 30 минут 500 рублей, а абонемент на весь день 1000 рублей. Но если честно, учитывая обилие воды сейчас на проходах и везде, желания у детей купаться нету никакого. Идет мелкий моросящий противный такой дождик, и я иду с зонтом. Ну и что мы видим? Пляж Паралия, Витязева. Вдалеке виднеется Анапа. Как видно, здесь вот остались следы, видите, такая линия. Это были мощные потоки воды, которые стекали с Паралии. Висит знак «Купание запрещено», спасательный круг. Ходят спасатели. На море шторма особого нету. Возможно, будет тягун, или он есть, но его нету. Люди купаются. Водичка прохладная, сразу скажу. Сколько я не знаю, и с собой, к сожалению, не взял термометр. Кстати, вот видите, вот сколько здесь намыло вот это вот, гребень такой. Это все вот следы от подмытия, от воды. Купающихся действительно очень мало. Вот раз, два, три, четыре, человек 10 купаются на пляже. И все. Ну и вот там еще человек 10. Ну, учитывая еще плохую погоду, видите, небо затягивает. Сейчас, возможно, из мелкого дождичка пойдет облажной ливень, уже затянет. И, конечно, ну, давайте посмотрим на состояние воды. Многие переживали, что сейчас она будет мутная, грязная, потоков нет. Вода чистая. Вообще, смотрите, кристалл, прозрачненькая. Отличная вода. Зеленоватого оттенка такого. Никакой тины, никакой, вообще даже намека нет. Штормом унесло абсолютно все. И вон на горизонте видно, летит очередной самолет, везет очередных отдыхающих на море. Так что все, жизнь нормализовалась. Уже с понедельника начнет улучшение погоды. И к середине, уже даже к четвергу уже все начнется жара. Теплая погода, 28 градусов, солнце. Все это испарится, вся вода. Как плохое настроение, трассу восстановят, уже сегодня запустят.
И действительно, все, стихия миновала. Я думаю, самое плохое позади, и мы просто забудем эти 2 страшных дня, как страшный сон, и такого больше не повторится. Надеюсь, по крайней мере, в ближайшие 10 лет. Так что вот, обстановка. Кто спрашивал, пожалуйста, вот, Витязево прямо сейчас. Время вечер. И вот, люди купаются, несмотря на запрет. Но, если честно, я здесь ничего страшного такого не вижу. Волн особых нет. Здесь мелко, далеко никто не заходит, никого не утягивает, поэтому почему бы и нет. Ничего страшного в этом я не вижу. Ну, вон на вышках висят красные флаги. Конечно, далеко заходить нельзя. И вот так, если дальше посмотреть в сторону Джимете, то людей, конечно, в море очень мало. Все сейчас сидят по номерам, по кафешкам, которые вы сейчас видели, все забиты. Но еще хочется сказать, что, конечно, в этом году на Анапу, на нашу бедную Анапу обрушилось столько несчастий. Сперва у нас цвело море, потом были божьи коровки, потом опять цвело море. Черными такими водорослями мы это снимали. Потом ввели эти прививки, обязательную вакцинацию с 1 августа. Тоже это был сильный удар по сезону. И вот сейчас такой прям сокрушающий удар по отдыху в Анапе. Это, конечно, вот этот тайфун, который не тайфун, а циклон. Многие меня за это поправляли. Вот этот мощный циклон, который обрушился и 2 дня у нас здесь все сносил. Сейчас все отступило, жизнь уже возвращается в нормальное русло. И уже я верю, что уже послезавтра уже все восстановится. Начнется с понедельника более-менее хорошая погода, а уже к четвергу у нас уже появится солнце, настоящая жара. Все вернется на круги своя. Трассу восстановят уже буквально вот в эти часы. Сейчас уже восстановится движение, и город больше не станет отрезан от аэропорта. Все будет хорошо, так что не стоит переживать. Кто брал путевки на август, на сентябрь, можете не переживать, смело ехать. У нас уже все, стихия отступает. Пока что еще в ближайшие 2 дня будет капать мелкий дождичек, будет хмуро, но сильных осадков не будет и ветра тем более не будет. Вот вы сами видите, все уже здесь нормально, все хорошо. Главное, сохраняем оптимизм, хорошее настроение. Это самое главное, что у нас должно быть. Не все так плохо. Море чистое сейчас, никакой камки, зато во всем нужно искать свои плюсы и позитив. Вот так выглядит вблизи пляж базы отдыха Людмила. Как видите, шезлонги в большом количестве. Я не знаю, сколько арендаторы здесь их поставили в надежде отбить аренду и что-то заработать за сезон, но явно в этом году они заработают мало. Возможно, даже меньше, чем заплатили за аренду. Но также вот смотрим, весь пляж полностью, все, что огорожено забором, все под водой. Ну а здесь вот как раз перед входом на Паралию вот эти сдают в аренду квадроциклы. Гоняют их здесь очень много. По барханам здесь, как они сами заявляют, самый большой парк квадроциклов на Черноморском побережье. Ну и вот уже привычная нам картина за последние несколько дней. Это отдыхающие. Но на этот раз они не уезжают, а наоборот приехали в Анапу отдыхать. И вот сейчас пытаются перебраться через дорогу. Вот. Дорога жизни теперь для нас такая. Других вариантов сейчас особо нет. Вот они пытаются перебраться. Вот здесь переходят. Интересно, как там сделали. Прыгают, видимо, через речку. Вот, все снимают. Только приехали в Анапу, и приключения уже начались. Отдых начался. Тоже такой своего рода экстремальный аттракцион. Дорогу вот доделают, и как мы уже видим, один мужик сейчас только что проехал уже насквозь. То есть все, уже есть проезд по трассе, но пока сейчас идут вот финальные работы, укладывают полотно совсем, его сейчас раскатывают. Проехать уже можно, все. Но при этом стоит учесть, что вот тот автомобиль, который утонул, который смыло, он, сейчас вам покажу, он, как вы видите, до сих пор в воде. Никому он не нужен, никто его доставать не собирается. Эвакуировать, где сам хозяин, что делать, в принципе, непонятно. Сколько он здесь будет лежать в этой воде, тоже непонятно. Но имеет место быть вот такое дело. А работы кипят. Вот за моей спиной стоят очередные отдыхающие, которые приехали на отдых в Анапу, не знают, что им делать, сейчас куда бежать. Смотрят на эту разбитую дорогу и понимают, что им нужно сейчас через нее идти. Но я надеюсь, все обойдется, и завтра эти беды уже закончатся, и никому не надо будет рисковать своей жизнью
ходить через вот эту разрушенную дорогу. Ну а были на канале Маковозов. Надеюсь, вам было сегодня с нами интересно. Подписывайтесь, ставьте лайки. И до новых встреч. Всем пока.